السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम अपनी किताब किश्ती नूह में फरमाते हैं कि खुदा चाहता है कि तुम्हारी हस्ती पर पूरा पूरा इनकलाब आवे Бисмиллахир-рахманир-рахим. और वो तुमसे एक मौत मांगता है Хазур говорит, जिसके बाद वो तुम्हें обетованный Мессия мир ему в своей книге «Кашти Нух, Ноев ковчег» написал: «Ибо Богу угодно, чтобы вся ваша жизнь, все ваше существо претерпело глубокую и всепроникающую революцию. वो काटा जाएगा Он воистину требует от вас принятия смерти, после чего Он даст вам новую жизнь. फरमाया कि तुम अपनी नफसानियत पर Немедленно согласуйте ваши расхождения и примиритесь промеж собою, एक पहलू से простите прегрешения ваших братьев, ибо истинно зло являет тот, кто избегает примирения со своим братом. ता तुम बख्शे जाओ Он будет отринут, ибо он старается создать раздор. नफसानियत की Оставьте тщеславие и сосредоточенность на самом себе, फरमाए गए हो и все взаимные упреки и взаимные неудовлетворенности. तुम में से ज्यादा बुजुर्ग वही है जो ज्यादा अपने भाई के गुनाह बख्शता है Даже будучи правдивыми и справедливыми и поступая поистине, будьте смиренны в обхождении, словно бы вы не правы, так, чтобы вы и сами подлежали прощению. अक्सर जमात के अफराद के सामने Оставьте все, что раздувает ваше честолюбие, ибо дверь, куда вы приглашаетесь войти, не такова, чтобы пропустить раздувшуюся личность. जो अक्सर अहमदी Сколь несчастен человек, который не способен уверовать в то, что исходит из уст Господа и что я провозгласил вам. मामलात की तफसील पेश करते हुए मुझे भी लिखते हैं Если вы вообще уповаете на то, чтобы Господь был доволен вами, спешите обрести единство промеж себя, словно бы вы были братьями, рожденными от одной матери. अपना रवैया बनाए हुए Только тот достоин наивысшей чести среди вас, кто в наибольшей степени прощает прегрешения своего брата, и несчастен тот, кто остается упрямым и не умеет простить. ये अल्फाज जिनको आपने अपनी तालीम में शामिल किया है Эту цитату часто читают в разных докладах и на разных собраниях общины. Очень часто мусульмане Ахмади в разных ситуациях и по разным случаям используют следующие слова из этой книги обетованного Мессии мир ему: даже будучи правдивыми и справедливыми и поступая поистине, будьте смиренны в обхождении,
словно бы вы были неправы. बार बार हमारे सामने Мне даже пишут, что люди, имеющие с кем-то разногласия, поступают согласно этому правилу. हम में से ऐसे हैं Однако другая сторона все равно поступает несправедливо. और सुलह के बढ़े हुए हाथ को कबूल करने के लिए तैयार नहीं होते। जैसा कि मैंने अभी बताया कि बाज़ लोग कहते हैं कि हम तज़ल्लुल भी इख्तियार करते हैं, सुलह के लिए हर शर्त को कबूल कर लेते हैं, लेकिन फिर भी दूसरा फरीक जुल्म का रवैया अपनाता है। अगर हकीकत में दूसरा फरीक ऐसा ही है जैसा कि वो कहते हैं, तो फिर वो अपना मामला खुदा ताला पर छोड़ दें। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो काटा जाएगा, और फिर आगे ये भी फरमाया कि बदबख्त है वो जो जिद करता है और नहीं बख्शता। बस वो लोग जो जिद करते हैं उनके लिए बहुत बड़ा अंजार है। उन्हें होश В करने своей прошлой пятничной проповеди я коснулся вопросов судебных дел и споров. इस्लाम की बैत में आकर ये अहद है, हम ये अहद करते हैं कि हम फसाद नहीं करेंगे। Обетованный Мессия, мир ему, в своих книгах написал об этом. И он желал от нас, чтобы мы поступали согласно его наставлениям. ये अहद बैत В его словах проявляется сердечная боль в отношении своих последователей. निभाना नहीं, Человек испытывает дрожь, читая главу «Наши учения» из книги Каштинух. कि हमारी जमात को ऐसा Как я уже говорил, эти слова очень часто читаются перед нами. लफ्ज़ों से ही अपने आप को एमपी न साबित कर। Тем не менее, существуют и такие люди, которые не готовы принять мир и прощение. सच्चे मंशा को पूरा करने वाली हो। Как я уже сказал, हमने फरमाया некоторые люди избирают смирение и принимают все условия для примирения, в то время как другая сторона проявляет несправедливость. तुम खुदा ताला को खुश नहीं कर सकते। Если другая сторона действительно поступает так, तब्दीली नहीं, то положитесь в этом деле на Бога. और तुम्हारे गैर में कुछ फर्क नहीं। Обетованный Мессия мир ему говорил, что будут люди, которые отвергнут его. Он также сказал, पूरे किए बगैर насколько же несчастен тот, кто проявляет упрямство и не прощает. और अल्लाह ताला को खुश करने के लिए अल्लाह ताला के बंदों के Одним словом, это грозное предупреждение для тех, सफाई भी кто проявляет упрямство. आप अपनी हालत का Они должны прийти в себя. बात का इजहार फरमाते हुए कि आप में Принося обет верности обетованному Мессии мир ему, और माफ करने के мы клянемся не сеять раздоры बारे में и не проявлять гнев. मैं कसम Так что если мы не примиримся, то это значит, что мы не выполняем свой обет верности मरतबा и нарушаем свое обещание. अजाब कहा हो और मेरी मुखालफत में हर तरह की कोशिश की हो और वो सुलह का तालिब हो, तो मेरे दिल में ये ख्याल भी नहीं आता और नहीं आ सकता कि उसने मुझे क्या कहा था और मेरे साथ क्या सलूक किया था। फिर आपने हमें नसीहत करते हुए फरमाया कि मेरी नसीहत यही है कि दो बातों को याद रखो, एक खुदा ताला से डरो, दूसरे अपने भाइयों से ऐसी हमदर्दी करो जैसे अपने नफ्स से करते हो। जो अपने लिए चाहते हो या ख्वाहिश है कि तुम्हारे से हमदर्दी हो दूसरों की, वही सलूक अपने भाइयों से भी रखो। फरमाया कि और अगर किसी से कोई कसूर और गलती सरजद हो जावे तो उसे माफ करना चाहिए Еще в одном месте он сказал, कि उस पर ज्यादा जोर наша община не должна уповать лишь на слова. आदत बना ली जाए। Напротив, она должна выполнять свой истинный обет верности и совершить в себе истинное преобразование. आजकल की दुनिया Бог не будет доволен лишь изучением вопросов разногласия. फितना और फसाद की हालत पाई है। Здесь он имел в виду, что мы не станем отличаться от других, если не совершим в себе истинное преобразование. बैत में आकर एक
हिसार में Обетованный Мессия мир ему ясно сказал: «Бог не будет доволен вами, если вы не соблюдаете обет верности». अल्लाह ने हमें दुनिया की Для того, чтобы радовать Бога, необходимо соблюдать права человека. Необходимо примириться. हकीकत Относительно своего состояния, мужества, терпения и силы прощения, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: हम ये एहसास रखें «Клянусь Богом, я прощу даже того, кто 1000 раз называл меня даджалом и лжецом, दूसरों से того, кто старался противостоять мне со всех сторон. और सुलह की В моем сердце даже не возникнет мысли ответить ему, как бы он меня ни обзывал и как бы он ни относился ко мне». हमारा दावा सिर्फ Еще в одном месте он сказал: «Я наставляю вас лишь в 2 вещах. इस्लाम की जमात Бойтесь Аллаха и проявляйте такое сочувствие по отношению к своим братьям, हो सकता है которые вы желали бы себе. फायदा Относитесь к другим так, как вы желали бы относиться к себе. अल्लाह अखलाक का हर Если кто-то ошибся, простите его вместо того, чтобы распространять его ошибку. खारा होगा Не следует привыкать к злости. ये खल्क और सुलह एक ऐसा खुल्क है जिसको अपनाने की हमें हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने बार बार नसीहत फरमाई। बस हर अहमदी को इस पर बहुत तवज्जो देनी चाहिए। आपके बाद और इक़्तिबासात में बार बार अपनी मुख्तलिफ़ किताबों में अपनी मलफूज़ात में इसका तज़किरा किया है। हदीस में आता है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ताकतवर पहलवान वो शख्स नहीं जो दूसरे को पिछाड़ दे। असल पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप पर काबू रखता है। बस ये एक मोमिन की शान है कि इस तरह के आला अखलाक का मुजाहरा करे। गुस्से की हालत में अपने ऊपर कंट्रोल होना चाहिए। कभी कोई काफिर इस बात पर अमल नहीं कर सकता, बल्कि उसके लिए तो ये Одним словом, हैरानी की мир сегодня погряз в смутах и раздорах. А мы, принеся обет верности обетованному Мессии мир ему, оказались в крепости спасения, и поэтому мы должны быть благодарны Всевышнему Аллаху за то, что Он сохранил и удержал нас от этих раздоров. आपने मुझे छोड़ क्यों दिया? Однако мы будем сохранены только в том случае, если станем проявлять сочувствие и смиренность между собой в разных видах деятельности. Если мы будем искать примирение. मेरी ज़ात इसमें शामिल हो गई। Иначе все это будет ограничиваться только лишь словами. И наши притязания о том, что мы вошли в общину обетованного Мессии мир ему, будут бесполезны. बुजुर्गों ने पेश किया Это станет полезным тогда, когда наша нравственность достигнет высочайшего уровня. कि गुस्सा दबाए और सुलह की तरफ आमादा हो। Обетованный Мессия мир ему неоднократно наставлял нас относительно нравственности, смирения и сочувствия. जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен обратить на это особое внимание. से इस्लाम की हकीकी तालीम का इजहार हो, उस हकीकी तालीम का इजहार हो जो अफ़, दरगुजर और सुलह फैलाने वाली तालीम। चुनांचे एक मौके पर अपनी एक मजलिस में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो इसी हदीस की तशरीह भी है, कि हमारी जमात में शाहज़ोर और पहलवानों की ताकत रखने वाले मतलूब नहीं। हमें वो नहीं चाहिए जो बड़े ज़ोरवार हों और पहलवान हों। फरमाया कि बल्कि ऐसी कुव्वत रखने वाले मतलूब हैं जो तब्दील अखलाक के लिए कोशिश करने वाले हों, अपने अखलाक को बदलें और आला मयारों तक ले जाने वाले हों। फरमाया ये एक अमर वाकई है कि वो शाहज़ोर और ताकत वाला नहीं जो पहाड़ को जगह से हटा सके,
Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые отрывки из книг и изречений Хазрата Обетованного Мессии мир ему. В хадисе повествуется о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как-то изрек: истинным борцом является не тот, кто побеждает противника, а тот, кто сдерживает себя в гневе. Одним словом, величие верующего заключается в проявлении именно такой высочайшей нравственности. Верующий должен сдерживать свой гнев. Неверный не может этого сделать, но он удивляется этому. Написано о том, как Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, в одной из битв противостоял одному из неверных. Он повалил его на землю и уже был готов пронзить его в грудь своим мечом, как вдруг этот неверный неожиданно плюнул ему в лицо. После чего Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, резко оттолкнулся от него. Неверный спросил его, почему он так поступил. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, сказал: «Моя битва с тобой была только ради Всевышнего Аллаха. Однако, когда ты плюнул мне в лицо, к этому присоединилась какая-то часть моего самолюбия. По этой причине я отпустил тебя». Этот поступок Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, оказал очень большое влияние на этого неверного. Одним словом, мы находим эту высокую нравственность в жизни святых людей. Величие верующего заключается в том, что он сдерживает свой гнев и готов к примирению. А неверный не может даже помыслить об этом. Именно такое величие желал создать в нас обетованный Мессия мир ему, для того, чтобы каждый наш поступок являл собой истинное учение ислама, поскольку только ислам учит истинному прощению и смирению. Однажды обетованный Мессия мир ему на одном из собраний, это комментарий к вышеупомянутому мною хадису, изрек: «Нашей общине не нужны могучие борцы, напротив, нашей общине нужны те, кто старается улучшить свою нравственность». В действительности, сильным и могущественным является не тот, кто сдвигает гору с места. Нет и еще раз нет. Истинным борцом является тот, кому подвластно изменить свою нравственность. То есть тот, кто может контролировать себя и способен избрать высокую нравственность. Затем обетованный Мессия мир ему изрек: «Так что запомните, что вы должны расходовать все свои силы и способности ради того, чтобы улучшить свою нравственность, поскольку в этом заключается истинная сила и мужество». Одним словом, это и есть наша цель. Еще на одном из собраний обетованный Мессия мир ему изрек: «Я считаю, что знамением каждого человека будет считаться замена его низкой нравственности на более высокую нравственность. Например, когда человек заменяет кротостью и прощением свой вспыльчивый и горячий характер, или заменяет зависть и жадность щедростью и сочувствием. Несомненно, это является большим знамением. Также заменить самолюбование и самовосхваление на снисходительность и смиренность тоже будет являться большим знамением. Кто среди вас не желает стать обладателем знамений? Я знаю, что каждый желает этого.
вечным и живым знамением будет являться исправление своей нравственности. Ибо это такое знамение, которое никогда не потеряет своего свойства. Напротив, оно будет оставаться полезным в течение длительного времени. Верующим следует стать теми, кто вершит знамения в глазах народа и своего Создателя. Многие из тех, кто не соблюдает божественный закон, не признают никаких знамений. Однако им приходится признать знамения, увидев истинную нравственность. В жизнеописании многих людей вы можете встретить то, что они приняли ислам только благодаря знамениям нравственности. Я рассказывал об этом много раз. Хазрат обетованный Мессия мир ему произнес эту пламенную речь с огромным убеждением. Некоторые люди из сикхов, находящиеся там, были одеты в грязные одежды и были пьяны. Они несли всякую чушь, и была опасность того, что они могли нарушить это райское собрание. Однако наш истинный лидер, мир ему, на практике явил знамение истинной нравственности, о которой он и говорил. Многие среди них ощутили на себе такое влияние, что начали страстно рыдать. Полицейские схватили этих людей и, сильно избив их, преподали им урок. Это был высочайший пример его нравственности. Такие же примеры он желал видеть в жизни своих последователей. Еще в одном месте обетованный Мессия мир ему изрек: «Пока из человека не выйдет червь эгоизма, он не уверует в единобожие. Но этот червь может выйти только благодаря милости Всевышнего Аллаха. Нам необходимо обретать милость Всевышнего Аллаха. Эти черви мизерны. Больше всех убыток обретают те, кто попадает под влияние страсти своей души и не выполняет своих обязанностей перед Всевышним Аллахом. Те, кто нарушает пределы Аллаха, нарушает также права человека. Среди них есть не только неграмотные люди, среди них есть тысячи образованных богословов и ученых. Многие из них называют себя суфиями и учеными в области исламского права. Однако все они подвержены этой болезни. Это делают не только глупцы и невежественные люди. Напротив, такое совершают и те, кто называет себя суфиями, богословами и учеными в области исламского права. Преследуя свои личные интересы, они забывают о Боге, о выполнении своих обязанностей по отношению к людям и о других проявлениях нравственности. समझ दिया कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया और काफ़ी हो गया। आप फरमाते हैं कि मैं यकीनन कहता हूँ कि अगर इंसान कलेमा तैयबा की हकीकत से वाकिफ़ हो जावे और अमली तौर पर इस पर कारबंद हो जावे तो वो बहुत बड़ी तरक्की कर सकता है और खुदा ताला की अजीब दर अजीब कुदरतों का मुशाहिदा कर सकता है। फरमाते हैं कि ये अमर खूब समझ लो कि मैं जो इस मुकाम पर खड़ा हूँ, मैं मामूली वाइस की हैसियत से नहीं खड़ा और कोई कहानी सुनाने के लिए नहीं खड़ा हूँ, बल्कि मैं तो अदाए शहादत के लिए खड़ा हूँ। मैंने वो पैगाम जो अल्लाह ताला ने मुझे दिया है पहुँचा देना। Далее обетованный Мессия мир ему сказал: одним словом, отказ от этих идолов является мужеством. Знать о них будет считаться мудростью и рассудительностью. Эти идолы являются причиной обоюдной ненависти. В итоге проливается кровь тысячи людей, брат нарушает права своего брата, по этой причине совершается тысячи видов зла. Это допускается ежедневно. Люди уповают на свои средства до такой степени, что Бог стал брошенным. Существует очень мало людей, которые могли бы понять истинную суть единобожия.
Если мы спросим их об этом, они тут же признаются в том, что являются мусульманами. Они тут же произнесут калиму. Однако, увы, они считают достаточным произнести это только на словах. Они не поняли истинной сути единобожия. Недостаточно только произносить калиму. Я говорю истину, человек станет развиваться, если поймет истинность калимы и станет поступать согласно ней. Он также сможет узреть удивительное могущество Бога. Запомните хорошенько, я нахожусь в этом статусе не как обычный докладчик, который читает вам какую-то сказку. Напротив, я нахожусь в этом статусе ради того, чтобы передать вам послание Бога. Я не обращаю внимания, слышат ли они это послание или принимают и не принимают его. Вы сами будете держать ответ за это. Мое дело — выполнить свою обязанность. Я знаю множество людей, вошедших в мою общину. Все они признают единобожие. Однако я могу сказать с печалью, что они не признают этого. Я не могу сказать с убеждением, что в единобожие способен уверовать тот, кто нарушает права своего брата, кто вероломен, кто не удерживает себя от разного вида зла. Вместе с верой в единобожие нельзя нарушать права человека. आप फरमाते हैं कि जब तक ये बुत अंदर ही हैं, उस वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह कहने में क्यों कर सच्चा ठहर सकता है? क्योंकि उसमें तो तवक्कुल की नफी मकसूद है। क्योंकि इसमें तो तवक्कुल की नफी मकसूद है। बस ये पक्की बात है कि सिर्फ मुंह से कह देना कि खुदा को वाहदहू ला शरीक मानता हूँ, कोई नफा नहीं दे सकता। अभी मुंह से कलमा पढ़ता है और अभी कोई अमर ज़रा मुखालिफ मिजाज हुआ और गुस्सा और गज़ब को खुदा बना लिया। बस खुलासा ये है कि इंसान के अंदर से नफ्सानियत का कीड़ा अल्लाह ताला के फजल के बगैर नहीं हो सकता। Не признает калимы «Ля иляха илlalлах», нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, тот, кто нарушает права своего брата и поступает вероломно. Тот, кто уверовал в калиму, не нарушает права человека. Далее обетованный Мессия мир ему изрек, поскольку это такое благо, когда в человеке происходят необыкновенные преобразования. Он освобождается от идолов злости, ненависти, зависти, лицемерия и так далее. Он приближается к Богу. Истинным единобожником он станет тогда, когда из его нутра удалятся идолы надменности, самолюбия, лицемерия, злости, ненависти, зависти, скупости, неисполнения обещаний. Необходимо прощать и мириться с теми, кто просит о прощении. Мы станем истинными единобожниками тогда, когда освободимся от всех этих идолов. Затем обетованный Мессия мир ему изрек, как я могу сказать о том, что вы верите в калиму, пока эти идолы существуют среди вас? Поскольку цель единобожия состоит в том, чтобы отрицать все иное. Одним словом, истина заключается в том, что бесполезно говорить о единстве Бога лишь устами. Например, человек произносит калиму и тут же поступает против своей природы. Он принимает за Бога свой гнев. Одним словом, червь эгоизма не сможет выйти наружу без милости Всевышнего Аллаха. В то же время, милость Всевышнего Аллаха без истинного исповедования единобожия
обрести невозможно. Только произнося слова калимы, человек не может стать единобожником. Для того, чтобы стать единобожником, необходимо считать Бога всемогущим. Также необходимо считать только Бога достойным поклонения. Человек не сможет нарушать разными способами права других людей, если он считает Бога могущественным и достойным поклонения. Одним словом, не верит в единобожие тот, кто не соблюдает права своих братьев, кто не мирится и упрямится в своей вражде. В этом и заключается суть вышеупомянутого изречения Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Это очень тонкая вещь, и если мы поймем этот тонкий момент, мы заложим основы для мира и станем соблюдать права других людей. Одним словом, каждому из нас следует следить за собой, понимая это. Иначе мы будем верить только на словах, а наши поступки будут противоречить этому. Обетованный Мессия мир ему в своей книге «Философия исламских учений» написал разные способы избегания зла. Он написал: одним из нравственных свойств спасения от зла является качество, называемое по-арабски худун или хаун, что обозначает удерживание себя от причинения другим физического страдания и миролюбивый образ поведения. Вне сомнения, миролюбие есть высокое нравственное качество и является жизненно важным для человечества. Естественное побуждение, соотносимое с этим нравственным качеством, надлежащее управление которым превращает его в указанное нравственное качество, является влечение к кому-либо. Очевидно, что в своем природном состоянии человек не способен постичь понятие миролюбия или воинственности. В этом состоянии влекущее побуждение является корнем миролюбия, но оно еще не контролируется разумом, размышлением и избирательностью, и поэтому не является нравственным качеством. Оно становится таким качеством, когда человек осознанно делается миролюбивым и употребляет это качество по назначению, избегая выставлять его на показ, когда это не приличествует обстоятельствам. В этой связи божественное учение таково: итак, бойтесь Аллаха и улаживайте дела ваши между собой. Сура 8, аят 2. Не будет то грехом для них, если они подобающим образом примирятся между собой. Сура 4, аят 129. И слуги милостивого суть те, которые ходят по земле с достоинством, и когда невежды обращаются к ним, они говорят «мир». Сура 25, аят 64. И когда они проходят мимо чего-нибудь суетного, идут своим путем с достоинством. Сура 25, аят 73. То есть не начинают спора и не создают мелких предпосылок для крупных разногласий. Выражение «суетное» применено здесь для обозначения лукавых словоупотреблений, преувеличивающих обстоятельства дела или того, что способно причинить малый вред или незначительный ущерб. Миролюбие означает, что человек не должен обращать внимание на подобное поведение других и держаться в таких обстоятельствах с достоинством,
Однако, если речь идет о том, что причиняет действительный вред жизни или собственности людей, нравственным качеством уместным в этом случае будет уже не миролюбие, но стойкость, к которой мы обратимся позднее. Добро и зло не равны. Отражай зло тем, что есть лучшее. И вот тот, между кем и тобой была вражда, сделается, как если бы был он близким другом твоим. Короче говоря, миролюбие означает пренебрежение мелкими причинами для раздражения, следствием которых является незначительный вред, и которые сводятся в той или иной мере к перетолковыванию чепухи. Далее обетованный Мессия мир ему написал: цель создания этой общины заключается в том, чтобы богобоязненность вошла в язык, уши, в глаза и в каждый орган человека, чтобы свет богобоязненности присутствовал как внутри, так и снаружи, чтобы он стал примером высокой нравственности, чтобы не было неуместной ярости и гнева. Я вижу, что многие люди из моей общины до сих пор страдают проявлением гнева и ярости. Посредством мелочей создается злоба и ненависть, что является причиной ссоры между собой. Такие люди не имеют ничего общего с общиной. Я не понимаю, почему люди не могут промолчать, когда их бранят. В этом нет ничего трудного. Исправление каждой общины начинается с нравственности. Вначале следует развиваться в терпении. Самым прекрасным способом является вознесение мольбы за тех, кто злословит вас, чтобы Всевышний Аллах исправил его. Не следует увеличивать злобу в своих сердцах. Существует как закон этого мира, так и закон Бога. Если мир не оставляет своих законов, то как может оставить их Бог? Вы не достигнете уважения в глазах Бога, если не совершите в себе святых преобразований. Всевышний Аллах ни в коем случае не желает того, чтобы место кротости, терпения, прощения, что относится к прекрасным свойствам, заняло хищничество. Если вы получите развитие в этих прекрасных качествах, вы очень скоро достигнете Всевышнего Аллаха. Увы, часть моей общины до сих пор проявляет слабость в отношении этих нравственных качеств. Своими поступками они не только дают возможность нашим противникам насмехаться над нами, но и отдаляют себя от того, чтобы приблизиться ко Всевышнему Аллаху. Мы вошли в эту общину ради того, чтобы угодить Богу, и ради того, чтобы в наших сердцах возникло истинное единобожие. Как сказал обетованный Мессия мир ему, нам необходимо избрать ту нравственность, которая связана с соблюдением прав человека. Однажды, давая совет своей общине, обетованный Мессия мир ему изрек: если вы создали связь со мной и притязаете на то, чтобы войти в мое войско, вам придется избрать высокую нравственность. Вы должны оставить смуту и раздоры, вы должны очистить свои сердца, вы должны развиваться в оказании сочувствия человечеству. Вы должны сочувствовать пострадавшим.
Вы должны распространять мир на земле. В итоге ваша религия распространится. Одним словом, поднимайтесь и кайтесь. Обретайте довольство своего владыки посредством благих деяний. और हकीकी तौहीद को अपने दिलों पर कायम करें। तो फिर जैसा कि आपने फरमाया कि इसके लिए इन अखलाक को भी इख्तियार करना होगा जो हुकूक लिबास से ताल्लुक़ रखते हैं, जो दूसरों के हुकूक अदा करने से मिलते हैं। आपने एक मौके पर नसीहत करते हुए फरमाया कि अगर मुझसे ताल्लुक़ जोड़ा है और मेरी फ़ौज में दाखिल होने का दावा है तो फिर आला अखलाक इख्तियार करने होंगे और फितना व फसाद की हालत को छोड़ना होगा। आपने अपने साथ ताल्लुक़ रखने वालों को फरमाया कि वो दिलों को पाक करें और अपने इंसान। Еще в одном месте наставляет членов своей общины о том, что они должны удерживать себя от злобы и проявлять сочувствие к людям. Обетованный Мессия мир ему изрек: «Сейчас я хочу разъяснить следующее тем, кто принимает меня в качестве обетованного Мессии. Я желаю, чтобы они всегда удерживали себя от порицаемых привычек. Всевышний Аллах не спаслал меня в качестве обетованного Мессии. Он одел меня в одеяние Мессии, сына Марии, поэтому я наставляю вас удерживать себя от всякого зла. Проявляйте сочувствие человечеству, очистите свои сердца от злобы и ненависти, и вы уподобитесь ангелам». Насколько порочна и нечиста та религия, в которой отсутствует сочувствие человечеству. Насколько порочен путь, наполненный страстной ненавистью. Словом, те, кто принадлежит мне, не должны быть такими. Размышляйте, в чем цель религии? Разве ее цель только в причинении трудностей другим людям? Нет. Напротив, цель религии заключается в той жизни, что обретается в Боге. Эту жизнь никто не обретал и не обретет до тех пор, пока нутро человека не пропитается качеством Всевышнего Аллаха. Смилуйтесь над всеми ради Бога, чтобы Его милость низошла на вас с небес. Придите, и я научу вас тому пути, посредством которого ваш луч света одержит победу над всеми лучами света. Это значит, что вы должны оставить всякую злость и зависть и стать сочувствующим человеком. Вы должны раствориться в Боге. Наряду с этим вы должны обрести ту высокую чистоту, посредством которой совершается чудо и принимаются мольбы, посредством чего на помощь не спосылаются ангелы. Но это дело не одного дня. Развивайтесь и еще раз развивайтесь. Учитесь у прачки. Сначала она кладет белье в горячую воду, горячая вода удаляет всю грязь. Затем она идет к воде и полоскает белье, затем она вновь и вновь бьет этим бельем об камни. После этого грязь, которая была частью этого белья, с помощью горячей воды и полоскания удаляется полностью, и белье становится таким чистым, каким оно было в начале. Таким же способом очищается и душа человека. Ваше спасение зависит от ее чистоты. Об этом упоминает следующий аят Священного Корана: «Воистину преуспел тот, кто очистил ее, душу». तब सुबह उठता है और पानी पर पहुंचता है और पानी में कपड़ों को तर करता है और बार बार पत्थरों पर मारता है, तब वो मैल जो कपड़ों के अंदर थी और उनका जुज़ बन गई थी, कुछ आग से सदमात उठाकर
और कुछ पानी में धोबी के बाजू से मार खाकर यक दफ़ा जुदा होनी शुरू हो जाती हैं। कपड़े धोते हुए उनको बार बार मलना पड़ता है, या धोबी उनको पत्थरों पे मारता है, या आजकल वॉशिंग मशीनें हैं तो उनको इस तेज़ी से घुमाती हैं कि वो मैल उतर जाती है। यही मिसाल आपने दी है। फरमाया कि यहाँ तक कि कपड़े सफ़ेद हो जाते हैं जैसे इब्तिदा में थे। यही इंसानी नफ्स के सफ़ेद होने की तदबीर। जिस तरह कपड़े धुलते हैं, वही तदबीर जो है इंसानी नफ्स के पाक होने की है, और तुम्हारी निजात इसी सफ़ेदी पर मौकूफ़ है। यही वो बात है जो कुरान शरीफ में खुदा ताला फरमाता है। Одним словом, нам следует стремиться очищать свою душу так, как мы очищаем одежду от грязи. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью поступать согласно Его учению. Пусть будет так, чтобы мы проявили сочувствие к людям, чтобы мы стали основой для примирения. Пусть будет так, чтобы мы стали теми, кто постиг истинное понятие единобожия. Пусть будет так, чтобы мы распространяли любовь и братство в обществе. Пусть будет так, чтобы мы не стали теми, кто позволяет мирским желаниям овладеть ими. Пусть будет так, чтобы мы всегда старались обрести довольство Всевышнего Аллаха. Это желание должно стоять для нас на первом месте. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.